следующее. Я превращаю в пепел, пускай сгорает все. Вдыхаю горький дым, рука еще дрожит, не отпускает трепет, но выбор сделан мной, он будет лишь моим. Превращаю в пепел, их унесет ветер, ветер. Эти слова, да-да-да, ты услышишь где-то, пусть найдет тебя, пусть тебя найдет. Ветер, ветер. Одно письмо, и вновь без адресата. Я о тебе почти не знаю ничего. Горит бумага вновь, и может быть когда-то, услышав шум листвы, получишь ты его. Ты услышишь где-то, пусть найдет тебя, пусть тебя найдет. Ветер, ветер. Я превращаю в пепел, их унесет ветер, ветер.